Я есть энергия безусловной любви и чистого сердца Бога. Матушка Земля, я люблю тебя безусловной любовью. Ангелы, я люблю вас безусловной любовью. Архангелы, я люблю вас безусловной любовью. Серафимы, я люблю вас безусловной любовью. Адам и Ева, я люблю вас безусловной любовью. Бог рая, я люблю тебя безусловной любовью. Духовные учителя, я люблю вас безусловной любовью. Наставники, я люблю вас безусловной любовью. Святые, я люблю вас безусловной любовью. Будда, я люблю тебя безусловной любовью. Авала Швара, я люблю тебя безусловной любовью. Исаибн Марьям Аль -Масих, я люблю тебя безусловной любовью. Аллах, я люблю тебя безусловной любовью. Царь Соломон, я люблю тебя безусловной любовью. Яхве Аллахим, я люблю тебя. Безусловной любовью. Кришна, я люблю тебя, безусловной любовью. Вишну, я люблю тебя, безусловной любовью. Космические родители, я люблю вас, безусловной любовью. Космический Бог, я люблю тебя, безусловной любовью. Мои земные родители, я люблю вас, безусловной любовью. Бог рода, я люблю тебя, безусловной любовью. Святой Дух, я люблю тебя, безусловной любовью. Богородица, я люблю тебя, безусловной любовью. Иисус Христос, я люблю тебя, безусловной любовью. Духовный Отец Иисуса Христа, Бог, я люблю тебя, безусловной любовью. Единый Бог всех вер, Религий, вероисповеданий всех земных и космических цивилизаций. Я люблю тебя, безусловной любовью, истинный Бог, Творец миров и мирозданий. Я люблю тебя, безусловной любовью. Я люблю тебя, безусловной любовью. Прости меня в прошлом, настоящем и будущем за то, когда я не являюсь безусловной любовью. Я прощаю тебя. Во славу Творца, во имя высочайшего блага тебя, я являю тебе безусловную любовь чистого сердца Бога во благо исцеления твоего артрита. Я являю тебе безусловную любовь чистого сердца Бога во благо исцеления твоего артрита. Я являю тебе. Безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артрита. Во имя Бога, здесь и сейчас, Безусловная любовь исцеляет твой артрит. Во имя Бога, здесь и сейчас, Безусловная любовь исцеляет твой артрит. Во имя Бога, здесь и сейчас, Безусловная любовь исцеляет твой артрит. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит, согласно божественной любви, гармонии. И природе Бога. Во имя высочайшего блага Тебя, во славу Бога, твой артрит исцелен безусловно любовью Творца. Во имя высочайшего блага Тебя, во славу Бога, твой артрит исцелен безусловно любовью Творца. Во имя высочайшего блага Тебя, во славу Бога, твой артрит исцелен безусловно любовью Творца. Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Первопричина твоего артрита исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артрита исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артрита исцелена согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловной любовью Творца Твой артрит исцелен во славу Бога По всем твоим родам и воплощениям, Согласно божественной любви, гармонии и природе Творца Безусловной любовью Творца Твой артрит исцелен во славу Бога По всем твоим родам и воплощениям, Согласно божественной любви, гармонии и природе Творца безусловной любовью Творца, твой артрит исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане, прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане, прими ее с любовью и благодарностью. Я наполняю Твой Дух, Душу и Тело Безусловной любовью Чистого Сердца Бога. Я наполняю Твой Дух, Душу и Тело Безусловной любовью Чистого Сердца Бога. Я наполняю Твой Дух, Душу и Тело Безусловной любовью Чистого Сердца Бога. Я поднимаю Тебя в Божественное Царство Света Безусловной любви Творца. Я поднимаю Тебя. В божественное царство света безусловной любви Творца. Я поднимаю тебя, в божественное царство света безусловной любви Творца. Я люблю тебя безусловной любовью. Прости меня в прошлом, настоящем и будущем за то, когда я не являюсь безусловной любовью. И я прощаю тебя. Во славу Творца во имя высочайшего блага Тебя, я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления Твоего артрита. Я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления Твоего артрита. Я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления твоего артрита. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артрит. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артрит. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артрит. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Во имя высочайшего блага тебя во славу Бога, твой артрит исцелен безусловно любовью творца. Во имя высочайшего блага тебя во славу Бога, твой артрит исцелен безусловно любовью творца. Во имя высочайшего блага тебя во славу Бога, твой артрит исцелен безусловно любовью творца твой артрит, наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. <Sellt> Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога. Твоя душа восстанавливает свою божественную светимость. Первопричина твоего артрита исцелена, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артрита исцелена, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артрита исцелена, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловной любовью Творца. Твой артрит исцелен во славу Бога, по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Безусловной любовью Творца твой артрит исцелен во славу Бога, по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Безусловной любовью Творца твой артрит исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас Дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную, на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную, на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Я наполняю твой дух. Душу и тело, безусловной любовью чистого сердца Бога. Я наполняю Твой Дух, Душу и Тело, безусловной любовью чистого сердца Бога. Я наполняю Твой Дух, Душу и Тело, безусловной любовью чистого сердца Бога. Я поднимаю Тебя в Божественное Царство Света, безусловной любви Творца. Я поднимаю Тебя в божественное царство света, безусловной любви Творца. Я поднимаю тебя в божественное царство света, безусловной любви Творца. Я люблю тебя безусловной любовью. Прости меня в прошлом, настоящем и будущем за то, когда я не являюсь безусловной любовью. И я прощаю тебя. Во славу Творца, во имя высочайшего блага Тебя, я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления Твоего артрита. Я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, во благо исцеления Твоего артрита. Я являю Тебе безусловную любовь чистого сердца Бога, по благо исцеления твоего артрита. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артрит. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артрит. Во имя Бога, здесь и сейчас, безусловная любовь исцеляет твой артрит. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит согласно божественной любви гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит согласно божественной любви гармонии и природе Бога. Безусловная любовь Творца исцеляет твой артрит согласно божественной любви гармонии и природе Бога. Во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, Твой артрит исцелен, безусловно любовью Творца, во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, Твой артрит исцелен, Безусловно любовью Творца, во имя высочайшего блага тебя, во славу Бога, Твой артрит исцелен, безусловно, любовью Творца, Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога, Твоя душа восстанавливает свою божественную святимость. Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога, Твоя душа восстанавливает свою божественную святимость. Твой артрит наполняется безусловной любовью Бога, Твоя душа восстанавливает свою божественную святимость. Первопричина твоего артрита исцелена, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артрита исцелена, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Первопричина твоего артрита исцелена, согласно божественной любви, гармонии и природе Бога. Безусловной любовью Творца. Твой артрит исцелен во славу Бога, по всем Твоим родам и воплощениям, согласно Божественной любви, гармонии и природе Творца. Безусловной любовью Творца, Твой артрит исцелен во славу Бога, По всем твоим родам и воплощениям, согласно Божественной любви, гармонии и природе Творца, Безусловной любовью Творца, твой артрит исцелен во славу Бога по всем твоим родам и воплощениям, согласно божественной любви, гармонии и природе Творца. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас Дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную, на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Бог здесь и сейчас дарует тебе новую жизнь, полностью исцеленную, на духовном, душевном и физическом плане. Прими ее с любовью и благодарностью. Я наполняю твой дух. Душу и тело, безусловной любовью чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью чистого сердца Бога. Я наполняю твой дух, душу и тело, безусловной любовью чистого сердца Бога. Я поднимаю тебя в Божественное Царство Света, безусловной любви Творца, Я поднимаю тебя в божественное царство света, безусловной любви Творца. Я поднимаю тебя в божественное царство света, безусловной любви Творца. Любимые, меня зовут Святослав Залесский. Я являюсь божественным наставником и учителем, проводником безусловной любви Творца. Владею техниками духовного исцеления словом, и духовного выпрямления позвоночника. Если в вашей жизни возникла ситуация или состояние, которое нуждается в божественном внимании и наполнении безусловной любовью Творца, вы можете обратиться ко мне и получить индивидуальную сессию духовного исцеления словом и божественной помощи. Для этого вы можете написать мне в мессенджеры по телефону плюс семь девять семь семь восемь три восемь три три для меня великая честь провести сеанс божественного духовного исцеления во имя высочайшего блага вас во славу Творца